сестра моя, товарищ, друг и брат. Ведь это мы, крещенные блокадой. Нас вместе называют Ленинград. И шар земной гордится Ленинградом. В грязи, во мраке, в холоде, в печали, где смерть, как тень, тащилась по пятам. Такими мы счастливыми бывали, такой свободой бурную дышали, что внуки позавидовали б нам. О да, мы счастье страшное открыли, достойно невоспетое пока, когда последней коркою делились, последнюю щепоткой табака, когда вели полночные беседы у бедного и дымного огня, как будем жить, когда придет победа. Всю нашу жизнь по-новому ценя.